А белый лебедь на пруду клевал Никиту Джигурду. Ну вот, в принципе, то, про что я и говорил. Бомжи тут на каждом шагу, и может быть, это и неплохо. Спи, моя радость, усни. Ой, как плохо я поступаю иногда. Я прям не знаю даже, что и выбрать. Направо пойдешь, огребешь. Налево пойдешь, налево пойдешь. И реклама тут не такая, как у нас в Москве. Она воздушная. Скажите мне, ребята, я же попал в рай, правда? О, да, детка. Не хотел я мочить обувь, но, по-моему, конверсы рип. Господи, по-моему, это кайф. Посмотрите только на цвет воды. Давай, давай его, давай, многоножка. Черт, ну вот какой дебил пойдет в кедах на пляж? Это уже третья пара конверсов, которые я купил в Америке. Ребята, я нашел какое-то ущелье дракона. Киса. Если меня укусит сейчас какая-нибудь... Так, вот это вообще сейчас не в тему. Ребят, вообще не нужно сейчас вот это вот делать. Ой, не, ребят, вообще вот это сейчас вообще не нужно, нет. Слушайте, акулы могут быть невидимые? Акула. А знаете, если я так дальше буду снимать девочек путает с акулами, меня заберут. Твою мать, меня что-то трогает прям по жести. Короче, я чувствую, что меня уже жрут изнутри, поэтому я лучше пойду. Потому что вы уже на протяжении 5 минут видите мои бубенцы. Привет. Я сначала подумал, что это Джастин Бибер и Селена Гомес. Как же не хочется это делать, но придется. Как я недавно уже писал у себя в Твиттере, я хочу зафоловить кого-нибудь интересного, чтобы моя лента была полна чем-нибудь действительно крутым. То есть я хочу зафоловить людей, которые, не знаю, носят конверсы, которые слушают Леди Гагу, которые... Короче, каких-нибудь умных, позитивных, красивых людей, которые пишут твиты не из серии «пошла посрала, подтерла жопу бумажкой» и написала об этом в Твиттер. Так что, если вы знаете таких людей, или вы сами такие, пожалуйста, напишите свои ники в комментариях, и я обязательно кого-нибудь зафоловлю. У кого нету Твиттера, пожалуйста, заведите его, потому что Твиттер намного круче, чем ВКонтакте и прочая какая-нибудь хрень. Еще я всегда хотел себе такую машинку. О, черт, я и сейчас ее хочу. Боже, я бы ездил на ней all day, all night. Можно я ее потрогаю, ладно, хорошо? О, боже, я ее трогаю. Может быть, я странный человек, но я считаю, что это красиво. Потому что я люблю, когда белый песок сочетается с травой. Кстати, про траву. Дети мои, никогда в жизни не надо пробовать траву. Потому что наркотики, они убивают. Так же, как и сигареты и алкоголь. Вы хотите сдохнуть? Я думаю, что нет. Я даже знаю, кому бы это подошло. Погода говно, поэтому пойду посижу в интернете. Кстати, по итогам голосования под моим прошлым видео мы пришли к тому, что я не бурундук, ребят. Я желудь. Спасибо, адмирал Ясен Хер. Была полна чем-нибудь действительно крутым. То есть я хочу зафоловить людей, которые, не знаю, носят конверсы, которые слушают Леди Гагу, которые... Короче, каких-нибудь умных, позитивных, красивых людей, которые пишут твиты не из серии «пошла посрала, подтерла жопу бумажкой» и написала об этом в Твиттер. Так что, если вы знаете таких людей, или вы сами такие, пожалуйста, напишите свои ники в комментариях, и я обязательно кого-нибудь зафоловлю. Ребята, я нашел какое-то ущелье дракона. Киса. Если меня укусит сейчас какая-нибудь... Так, вот это вообще сейчас не в тему. Ребят, вообще не нужно сейчас вот это вот делать. Ой, не, ребят, вообще вот это сейчас вообще не нужно, нет. Слушайте, акулы могут быть невидимые? Акула. А знаете, если я так дальше буду снимать девочек путает... Воздушная. Скажите мне, ребята, я же попал в рай, правда? О, да, детка. Не
хотел я мочить обувь, но, по-моему, конверсы рип. Господи, по-моему, это кайф. Посмотрите только на цвет воды. Давай, давай его, давай, многоножка. Черт, ну вот какой дебил пойдет в кедах на пляж? Это уже третья пара конверсов, которые я купил в Америке. А белый лебедь на пруду клевал Никиту Джигурду. Ну вот, в принципе, то, про что я и говорил. Бомжи тут на каждом шагу, и, может быть, это и неплохо. Спи, моя радость, усни. Ой, как плохо я поступаю иногда. Я прям не знаю даже, что и выбрать. Направо пойдешь, огребешь. Налево пойдешь, налево пойдешь. И реклама тут не такая, как у нас в Москве. Она с акулами меня заберут. Твою мать, меня что-то трогает прям по жести. Короче, я чувствую, что меня уже жрут изнутри, поэтому я лучше пойду. Потому что вы уже на протяжении 5 минут видите мои бубенцы. Привет. Я сначала подумал, что это Джастин Бибер и Селена Гомес. Как же не хочется это делать, но придется. Как я недавно уже писал у себя в Твиттере, я хочу зафоловить кого-нибудь интересного, чтобы моя лента была